следующий подарок, потому что у вас больше. А, стоп. Зажимные запонки. Это Москвич Сергей, Мельниченко Андрей и Заика Владимировна. Дополнительно, Повторяется, многие из вас сделали еще и следующий подарок. Это часы фирмы Кандина. Часы женские. Вот, мужские часы и женские часы. Ну, не такие, как у вас. Хорошие часы. Показываю вам поближе, кто может увидеть. Да, 300 лишних не запишет. Значит, что за часы? Часы эти не просто фирма Кандина, они там стоят 200 где-то евро, наверное, в рознице эти часы. Не такие дорогие, это чистая Швейцария, но еще, еще не такая, не очень дорогая. Но это чистые швейцарские часы. Значит, часы эти, вы, конечно, можете купить в Одессе, но вот эти, именно вот эти, которые мы это единственные в мире часы. Вторых таких нет. Почему? Потому что вот на этих, например, часах, кроме логотипа компании Starlight, я не знаю, как они это делают, но не снимая циферблата, какая-то лазерная гравировка такая черная, знаете, цвет. Я не знаю, что это за технологии такие. Значит, на циферблате черная гравировка логотипа компании Starlight и фамилии имени того сотрудника, который выполнил эту услугу. 300 личных Больше 300 вы сделали за месяц, это несколько контрактов, я понимаю. Кто это был, какие-то рекомендации, тяжело, легко было? Расскажите. давайте начнем с полотенца, с 300. За 300 ты затянул? Да. Это рекорд у тебя 300? Ты теперь месяц 300? Я беру полтора года. Ну решил сделать? Рекорд был от 35 до 30. в следующий месяц 300. После терра? Пошло. Полтора года, 150 единиц за полтора года. Думайте. И, то есть у нас для ТР1, вы помните там условия, если вы для ТР-1 нужно 150 единиц. Чтобы попасть на ТР1 на первое обучающее мероприятие. Потому что мы психологию продаж углубляемся так, ну, во всю глубину глубин. И после этого у вот это, человека и больше веры всегда и уверенности, и понимания продукта, и как бы коммуникации каких-то с человеком. То есть начинается какой-то рост. Но кроме этого, есть еще одна очень важная причина. Это поддержка близких. И вот, насколько я знаю, что полтора года Володя приглашал бизнес своих родственников, свою маму в том числе. И только через полтора года госпожа Лариса, которая у нас за 200 тысяч готова провести 40 лет, решила поддержать сына. И в этом 100% составляющего тема. Если мама еще проведет 40 встреч и сделает хотя бы такой же подарок, ну, насчет пологи могу сказать точно, что он будет просто не Потому что поддержка близких это во многом ключевая задача. Если вас дома поддерживают, и как бы, да, ну, пришел человек с беседой. еще какие на, наобщался там, со всякими там завистниками, пессимистами, домой приходишь и говорят, ну что, я тебе что говорил? Сдите про нее сбросили, думал. Сдите, которые были. Да, все, все, иди на работу. Да? Все, поддержки нет, еще не будет. Если близкие мои, родители, жены, друзья, близкие, самые близкие окружения, это, это опять же залог успеха. Активность в бизнесе и поддержка в бизнесе. Очень благодарен, что у нас... Спасибо вам за оболку. Если вы еще поддержите его в бизнес, а не только как клиент, я, я вообще буду приглашать. Итак, ну расскажи нам, рекомендации, что ты, как... Что Чтобы мне? Легко, тяжело? Для тех, кто давно в бит, бизнесе, сделать 200 хотя бы единиц, поднимайте старые списки, потому что многие говорили, я не созрел, а не созрел. ты ему даешь еще позвонить и спросить, ну ты созрел? Не жалею. Наша лекция закончилась. Ничего хуже уже не будет. Но вам нравится, смотрите. Вы не жалеете, что вы полтора года потеряли? И не хотелось бы чуть раньше начать? Полгода, плотно, да? Я же не могу быть невидимым на таких заказках. Я же не могу. Можно надеяться, что на следующем семинарах вы будете присутствовать. Не сможет. Давай бы. Хорошо. Рекомендации. Все из них у вас все хорошо. у нас хорошо. Закупаемся в компании 200.

я постоянно чувствовал его волшебный такой легкий пендаль. Перестал это делать. Ну, и я очень благодарен вам, потому что весь мой жизненный опыт, который у меня был до этого, который я считал реально богатым, военный училище, служба в армии и интерес, на ТР-1 я понял, что это совершенно не так. ТР-1, но новенький. 40 встреч, не придумайте, не обманывайте сам. Вы не поймете тогда это. Иван Васильевич на ТР-1 задал мне вопрос. Ты хочешь часы, ты хочешь вести дух, я сказал да. Мы написали планирование, оно реально все получилось. Я приехал на таком подъеме, что я в первый день после ТР-1, меня реально полковник МЧС главного управление, вез на машине, потому что человек сказал, что он вечером идет на станцию, я не буду. Я ему сказал, нет, ты не успешный, я в 15 минут уже У нас в семье есть очень любимый фильм «Чародей». Там человек, у него была сумасшедшая мотивация, он хотел там спасти свою любимую, да, его учили там проходить сквозь свет. Эти слова часто используются у нас на семинарах. Вижу цель, верю в себя. слушать. Марина, иди сделай три встречи. do yes.